Ребят, всем привет! И у нас тесты iLife V7 и новая модель iLife V7S Pro. Улучшенная моющая моделька. Вес 198,7 это iLife V7S Pro контейнер пустой. И на 2 грамма меньше 196,0 это вес контейнера iLife V7. И у каждого будет по рюмке риса и по рюмке гречной каши. Или примерно по 73 грамма. И 72,4 грамма у нас второй пылесос. Ну, плюс-минус. 40 минут для пылесоса iLife V7. Наш синенький. Поехали. Ну, давай.
40 минут для iLife V7 истекли, и в принципе где-то, наверное, 96% он убрал. Ну, вернее, чисто на 96%. Вот тут по прямой присутствует немножко рисинок. Ну, в углу ковра это, в принципе, стандартно, потому что он их туда загоняет, и тяжело ему потом боковой щеткой, если он рядом не пройдет. А все остальное, в принципе, объективно достаточно чисто. Делаю уборку перед работой V7S Pro, чтобы не сказали, что он насобирал лишнего. В принципе, не так уж и много мусора. Вот я тут уже собрал, то есть буквально чуть-чуть. Ну и 40 минут для нашего iLife V7S Pro, новинка 2017-2018 года, с улучшенной моечкой. И вот так, ну немножко плохо видно, блестит все, но будем ориентироваться по коврику и рядом с ними вот так вот. В принципе, видно. 40 минут.
Закончились 40 минут для нашего iLife X7S Pro. Объективно, наверное, 98%. Все-таки немножко лучше почему-то он убрал. Да, действительно, остается непреодолимым препятствием вот эти вот порожки, так сказать, возле коврика. Сам коврик полностью чистый, вот там тоже вот возле порожков. А так посмотрите, везде, в принципе, я даже, видимо, улучшили алгоритм уборки, хотя, с другой стороны, этого не особо и заметно. То есть, в принципе, чистоту, я же говорю, оцениваю на 98%. Первым у нас был iLife V7, просто поэтому и его первым достаю. Сколько же он у нас собрал? И покажу вам сразу же внутренности. Во-первых, пыль и мелкие частицы присутствуют. Во-вторых, опять же, где-то он нашел эту шерсть. Я не знаю, объективно не вижу ее, но она есть. Так, ну что ж, контрольное взвешивание. 266 грамм ровно. Напомню, что контейнер весил у него 196 грамм, а мусора было 72,4 грамма. То есть не добрал он примерно 3 грамма. Достаю контейнер нашего iLife версии 7S Pro, который, по моему мнению, объективно поубирал получше. Тут все было новое, убирал он за V7. Посмотрите, вот HEPA фильтр, который был полностью новый. Ой. Вот, я специально для теста поставил его новейший. И все-таки тоже он где-то насобирал пыль и шерсть. Видите, я не обманываю. И HEPA как показатель. То есть свою функцию робота-пылесоса выполняет на ура. Справляясь со всеми домашними задачами, пока вы занимаетесь своими делами. Давайте посмотрим контейнер V7S. 276 грамм. То есть реально, ребят, на 10 грамм он действительно поубирал лучше. И я с этим соглашусь. Мусора там вообще осталось. Так что если брать победителя V7, то победителем у нас выступил V7S Pro. Новая модель 2018 года, конца 2017. В принципе, обладает несомненными преимуществами в качестве того, что она еще, кроме этого, может банально мыть пол. Всем 40 минутам хватило на уборку 40 квадратных метров. Ну и полчаса не хватило, к сожалению. Да, там где-то вот он за 10 минут доехал, доубирал. Это в прошлом видео. А в этом видео, в принципе, все справились. 40 минут им хватило. Ну, видите, в принципе, разница вроде небольшая, но есть. То есть что-то подправили в мозгах. V7 по своему более алгоритму ездит, а V7S Pro ездит уже более, как по мне показалось, более улучшенному алгоритму. Так что, друзья, не забывайте ставить лайки, подписываться на канал, задавать свои вопросы. Всего хорошего, всем пока-пока.